Когда Леночка мне позвонила и сказала, что мой наставник, что могу ли я выступить со своим результатом, я однозначно согласилась, потому что молчать про это нельзя, надо говорить, потому что результат в самом деле чудесный. Значит, коротко я расскажу так. Значит, в марте этого года я после очередного обследования я узнала, что у меня онкология кишечника. После проведенной операции, сразу же после проведенной операции, я начала пить клеточное питание, нашу продукцию, и сразу и, и, ну, сразу там после двух-трех недель мне назначили для профилактики химиотерапию. Что я хочу сказать? Я хочу, чтобы меня услышали, потому что это очень важно. Ну, не дай бог, люди, которые, может, проходят этот путь однозначно, даже не задумывайтесь, что это надо, что надо пробовать. Значит, что я хочу сказать, что клеточное питание облегчает, облегчает все, всю побочку химиотерапии. Значит, перед тем, как проходить очередной курс химиотерапии, сдается анализ, Проверяется полностью кровь, состояние человека. Я вам хочу сказать, что пройдя 12 курсов химиотерапии, я у меня ни разу, не было плохих анализов. Да, они были занижены, да, немножко гемоглобин был занижен лейкоциты, тромбоциты, но они были в норме. Мне ни одного курса химиотерапии не отменили, как это делают другим людям. Молодые девочки, которые 25-30 лет девочки с раком груди проходят. Ну, тоже химиотерапию. После первого курса химиотерапии девочкам отказывали в проведении дальнейшего химии, потому что были анализы очень плохие. Им кололи медикаменты химические для того, чтобы повысить уровень, уровень гемоглобина, уровень лейкоцитов. Я однозначно хочу сказать, что это чудо, потому что у меня был аппетит. У меня не было выраженных таких побочек, как тошнота, что люди страдают. У меня не было рвоты. Не было за 12 курсов химиотерапии. У меня не было ни, ни разу рвоты. Это, ну, это круто. У меня была энергия. Да, после проведенной там, ну сразу вот когда вот прокапаешь, прокапываешься, однозначно это слабость. Но это слабость, которая проходит в течение, в течение день, два, три. И ты, в принципе, полноценный человек. В отличие просто... Я просто, я просто находилась в больнице, я видела, как люди... Ну, это ужас. Это просто ужас, как люди страдают. Это желтые эти лица. Также хочу... А, какие, какие я препараты... Какие, какие, что я принимала? Это, это утренние капсулы, это вечерние капсулы, это гринс. Это э, иммунокод чудо, чудотворный для меня. И я хочу сказать, что принимала я бикардио. Бикардио меня тоже вытаскивало капитально. После химии, когда лицо обрягшее, когда оно красное, когда сердцебиение сумасшедшее, я выпивала стик. Ну, я не знаю, лицо однозначно, краснота вся проходила, отеки вот эти проходили, поэтому... То есть вот я реальный пример, я очень хочу, чтобы эта информация кому-то помогла, потому что нельзя ей не поделиться было. Поэтому спасибо Леночке, спасибо компании, спасибо прекрасным людям, которые придумали, которые создали эти прекрасные препараты. Я принимаю препараты 9 месяцев, это с марта месяца по сегодняшний день. У меня вот полтора месяца прошло после последней химиотерапии. Я выгляжу, как выгляжу, выгляжу. я набрала вес, который у меня был до операции. У меня растут волосы сумасшедшие, ну, прям ежик вот так вот.